Сегодня совершён будет, соответственно, осуществлен освобождение наших ребят, наших заложников, вот буквально через минут 15 полчаса. Вот это было осуществлено и определено вместе, вместе с службой безопасности, вместе с межведомчей группой и Минской группой, которая занимается сейчас вот гуманитарными вопросами под чутким контролем От з сторони подасовим контролем з стороны президента надзвичайно важливим є той факт, що сьогодні вперше ми змогли долучити до цієї операції міжнародний комітет Червоного Христа. Саме такою давно вже була позиція України щодо необхідності залучення міжнародного Червоного Христа до кількох моментів. Це в першу чергу і можливість відвідання тих установ, де утримуються наші заручники, і пошук та ідентифікація зниклих безвісти або загиблих. Редактор субтитров А.Семкин Которого мы заказывали 64-й Это 15-й год рождения Смотрите Давайте теперь разбираться Смотрите список 29-го числа На 10-й, 29-й, года Это официальный письок Вы его можете просить. Ну а просить как? Я могу это Ну быстро, таки Ага

пожалуйста подальше и хотели э, как бы здесь но не будем говорить как э, мы показали что мы правы что это тот человек который должен был быть. ну и они подтвердили да это правда с улыбками вот все красиво подтвердили в общем и целом как процесс прошел процесс э, прошел вот нормально стабильно вот без никаких нюансов без эксцессов вот никто не нагнетал обстановку процесс благополучно прошел. А то, что нервничала, эта сторона можете? Сторона нервничала в связи с тем, что вот, большое количество э, людей, большое количество, э, будем говорить, э, камер вот, и достаточно большой обмен. Так а что вы чувствуете, как вот настроение? Это немного шокировано. Раду, конечно. Поменяли так долго, не держали. Да, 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 все нормально. Что будете дальше делать? Думаю, пойти куда-нибудь в батальон. Думаю, вообще назад вернуться. Назад куда? Вообще на 6 Зеленый, да. Серега, иду сюда, давай. За официальными данными 139 хлопцев. Вот вы сколько? Нет, в Луганске, вот, честно, у нас было 5, вот так вроде нет, есть. Комендатуры нет, никакого. Ну, на другой тоже, на, на Конгроте были, тут тоже там наш нет. Привозили гражданских, двоих, одну девушку, ну, в Луганскую, там его корректировщица объявили. И Анатолия Полякова привозили, тоже он волонтер российский, но ну, по обмену тоже приезжал, но его закрыли. Вот у сегодня... блин, я не помню, то ли польский журналист обозвал фашистом там в ДНР. А ты ему что сказал? А ему Не фашист я, говорю. Он говорит, ну как ты пошел против своих, против своего народа? Да, я говорю, нет, мой народ, говорю, это украинский Украине народ я не менял родину, я менял план. Дальше будете дальше возвращаться в другой Если надо, да. С вас не брали, никаких клеток там. Да брали, да. брали чуть не брали. Говорят, там. А ну, второй раз не берут, дела я уру, второго раза и не будет. А, конечно, морально там было. Да, да. Ну, вырылось сюда замученных на замучишь.